И Финк. Сегодня мы, короче, ребята, снимаем наш сериал, вторая часть. Давайте, пацаны, рассказывайте. В общем-то, как мы поняли, этот сериал вам очень сильно понравился. Раз вы столько огромное набрали лайков, мы просто зашли когда и офигели, просто о. Так что, блин, мы продолжаем. Если вы хотите третью серию этого сезона и этого сериала, давайте наберем на канале Финка 12 лайков. На моем канале хотя бы 25, а на канале Вовы 8. Крейги. Здравствуйте. Да, ребята, если что, хотите узнать наши настоящие имена, меня зовут Вова, Финка зовут Ваня и Лава Крипера зовут Андрюха. Давайте, ребят, продолжаем. Сейчас мы вернемся к вам, давайте. Так, ну что, сейчас я к ним приду. Арбузики снятся, ням-ням-ням, вкусные. Так, они что, там храпят еще? Ну, надеюсь, они на меня так сильно не загрятся, но если что, у меня есть ножик, я их погну на изи. Сейчас перейду к первому. Так, носок приготовил. Так, носок у меня в руке, если рот ему какие-то следы рот ему сейчас заткнуть. Так, первый это Лава Крипер. Так, ну все. Ты кто? Тихо. Ты кто? У тебя носок, Ты что ты делаешь? Как ты говоришь, Что ты делаешь? Что ты делаешь? Тихо, не бей меня, у меня нож есть. Я тебя сейчас убью сам. Ты меня... Стой, не говори сейчас своему другу. Не ори. Попробуй только сказать, и тебе сразу пырнут. Что это такое? Он же меня сейчас завалит! Убей его! Что ты делаешь? Что-то пошло не так. На паузу, короче, ставь. Чё он тут? Так, сейчас я ему зайду. Так. Стоямба! Слушай, меня внимательно слушай. Ты опять? Если заорешь, я тебя еще порну сам. Тихо. Не ори, так, носок тебе просто сейчас... Да дайте носок в рот засуну. Что такое? Так, всё. Что происходит? Так, подожди. Рот кто-то. Стоять, ты там! Да не бей меня, у меня 3 хп, ты чё, дурак что ли? Ты кто такой? Не бей меня! Тихо! Не бей его, нет, Лава Крип, не бей! Не Меня бей! сейчас убьете! Один удар и я труп, пацаны! Ты кто? Я этот! Не бей! Сердечко, вы что, дебилы, что ли? Смотрите, в общем, так. Ты что пришел? Это я ваш сосед, вы дебилы, Какой наш что ли? сосед? Ты нас взломал! Вы дебилы, что ли? Я не тот чувак, я просто близнец того пацана. Да, у того были черные глаза вроде бы. Нет, у того, он тот дальтоник, а я не дальтоник, вот вы видите? Ну что, давай, выясняй, что тебе надо. Смотри. У меня Ой, есть а вот что у такая тебя, штука. у тебя во рту носок, Андрей? Дай-ка. У меня есть вот такая штука. Все, вытащил. Стой, Хватит меня бить! не дерись, стоп. Пацаны, если ударите, у меня есть такая штука, и вам кранты. Откуда у меня она появилась? Фокусы, и у тебя тоже есть. Я во сне все сделал. Вы что, думали, я... О, у меня тоже. Я и так спать хочу, а ты еще, блин. У меня тоже бронька появилась даже. Смотрите, одевайтесь и мол за мной на улицу. Теперь у вас есть нормальные ботиночки, и вам не страшно, если вы упадете. Но я в воду упал, если что. И куда мы идем? Идите на улицу, на улицу. Дайте, я просто устал, дайте я... Да я сам устал, с тобой вчера гонялись, блин. Смотри, да не за мной, вы за моим братом-близнецом гонялись. подождите. Ну, если честно, за мной гонялись. Да взад иди, ты что, слепой, что ли? Да Взад иди. Ай, Дайте хотя бы сломал это. это. Дебил, взад иди. Ты нам ступеньки еще плюс сломал, блин. Иди сюда, да и что я вам сломал? Здорово, это фиаско, братан. Блин. Да сюда идите, вы что, бухи, вы что, набухались, что ли? Да, ты же нам вчера компы Подожди. переломал. Вы дебилы, что ли, идите за мной нафиг. Я вам предлагаю выгодное приложение, давайте ограбим банк, короче. Зомбарь. Ты что, с ума 50 на сошел? 50, Мы давайте. ютуберы вообще. В смысле 50 на 50? Мы ютуберы, ты нас ограбил. Ты нас... Смотрите, вот это карта банка. Можно ее забрать? Ты что такое? Зомбарь тупой! Зомби! Получай! Найс, так. Можно ее забрать, да, получается? Нет, стой! Поставь обратно.
Ладно, я ее не смогу. Вот, все, поставил. Смотри, вот это белая, это карта банка, смотри. Вот это белая. Ага, вижу. Это- Ай! Да сорян, это белая карта банка, короче. Да, Вы вижу. будете со мной его ограблять, типа... Мы рядом с ним. И, Вот. да, и 50-50 на получите. Вот это напротив... В смысле 50 на Может- 50? Давай лучше тогда уж... Если настроят, то надо делить поровну. Как 50-50, если... Давайте 33 по 33. Да я По говорю 33%. 50 на 50, 50 вам, 50 мне. Что? Че с ума сошел? Так же нечестно. Мы, получается, Давай по должны делить 30% каждому. Мы должны, получается, делить между собой 25%. Пацаны, Давайте по 30 каждому, а 10% какую-нибудь фигню отдадим. Ага. Да, давайте 30, короче. вы, ну, нет, давайте 50 на 50. 10% Вы не это общее. соглашаетесь? Вы не соглашаетесь? Нет. Раз, два! Все! Сейчас об одного вырубил, второго! На! Второго вырубил тоже! А, Ну что? все, не согласились, так? Ты что, еще живой, что ли? Ну, типа башке. Стой, мы согласны. Че? Расколдуй. Вам и так большие... Че, офигел, что ли? Расколдуй, братан. Ладно. Это я вам типу просто всадил. Сейчас. Ну! Да я выйду. Все, у меня есть. Все. Дайте. Ладно, давай 50 на 50. Все выкинул. 50 на 50 давай. Окей. Если вы меня кинете... Давай хотя бы 60 Если на вы меня кинете, то я взорву ваш дом. Ты наш дом и так взорвал. Тихо. Я там мой дом больше не Крипер, брошу. хватит. Смотрите, я, как вы только протрезвеетесь, алкаши, я вам, короче, дам вот эту карту, вы придете по ней. Чувак, будет- стоп. Чувак, стоп. Давай 40 на 60. Ну, нам по 30, тебе 40. Дай нам хотя бы поспать еще, а то мы и так устали очень Да вы сильно. поспите, алкаши, главное не забудьте это. Смотрите, вот эта белая карта, там есть рядом остановка. На эту остановку должны прийти. Я как раз пророю вход, там заложу мины и... А есть вторая карта, а то мы так как... Вы что, слепые, что ли? Алкаши. Так там... Ну все, понятно, все, взорвать там, ограбить, все. Да. А там бабки вообще есть или там... Конечно, там миллиарды. Ну, теперь можно домой идти, только как мне теперь домой вернуться? Да. Алкаши нафиг. Ну ладно, ладно, все, короче. погнали домой, а то этот Как дебил домой- как какой-то домой пришел. порваться, я не понял. Все, Андрей, закроешь за собой калитку, я А спать где хочу. дом? Вы что, так до конца спать будете? До конца своей подожди, жизни мы- спать будете? Давай мы хотя бы еще час поспим. Да окей, завтра Да в общем мы придете на Ну, остановку. закрой дверь, пожалуйста. а то и так О, слушайте, у вас завтра будет в чемоданах карты, так что чекать будете. Давайте, окей, я пошел уже. Никто не знает, что напротив их как раз банк. Ой, давайте, я сейчас зайду. Ну давайте, алкаши, спите там, я пошел тогда. Никто не знает, что вот тут напротив их дома банк, ну ладно, потом граблю. Ой, я уже не могу ориентироваться в своей комнате. Ой, ты ну что, кстати, стрим оборвал на 1 миллион подписчиков. Да пофиг мне вообще, вы канал должны забросить. Все. Давайте, пока, алкаши. Всё.